Кирилла Большакова, главный тренер БК с НТУ. Ваши впечатления про игру? Впечатления противоречивые. Во-первых, хочу поздравить львовян с победой. Было видно, что львовской команде победа сегодня была очень-очень нужна. Может быть, это им мешало, где-то сковывало действия, потому что их процент атакующих действий был не на высоте по ходу игры. Вот. А концовка в нашем исполнении, ну, явно не хватило первого номера, да, который возьмет мяч, организует на владении проблемы. Ну, спасибо, на этом все. Ну, вы же знаете лучше меня, что нету трех разыгрывающих в команде хотя бы одного из них, хотя бы одного из них сегодня на площадку было бы легче. Я не буду говорить, что мы там выиграли. Но владение мячом было нарушено. четвертая четверть потери, да, где в центре поля на легком видении, на простой передаче, быстрые прорывы, не в позиционке, контроль над мячом не был налажен. Молодым дали сегодня. Да, молодые сыграли, молодцы к ним вопросов. Немного. Спасибо.